been wasting time. I stayed up all night, drinking my weight in pints. I think I might be going insane, like I need a shrink. I think I'm gonna clean today. Sunday cleaning, it feels so good to get rid of this junk. A new beginning. I found my purpose with my vacuum on, a higher meaning. On Sunday morning, gonna do no wrong. It feels so good. It feels so good. Just laying low. I've got nowhere to go. No concerts or shows. It's kind of gross in my living room, my bedroom too, my kitchen. It's like a zoo. Sunday cleaning, it feels so good to get rid of this junk. A new beginning. I found my purpose with my vacuum on. Всем hello! С вами Рухшона. Добро пожаловать на мой YouTube канал. Хотела бы взять вас с собой, так как хотели бы прогуляться в японском саду с наступлением осени. Мы еще никуда просто не вышли. И хотим хоть чуточку ловить моменты осени. А на ужин решили сходить в Эмбасси Бургер в филиале Ташкент-Сити. И хотела бы вам показать корзину своих продуктов. Первое — это яйца, конечно же. Затем греческий йогурт. Решила выбрать черничный. В нем очень много белка и стараюсь так как-то закрывать его в течение дня. Затем брокколи. Конечно же, сыр. Это какой-то новый. Бумажная салфетка. Влажные салфетки. Авокадо. Манго. Пару цитрусовых. Гранаты, конечно же. И все, вот это вся моя продуктовая корзина. И также нам дали подарочек. Нет ничего такого, с чем мы не спали. Мне кажется, это какие-то конские дозы. Я не могла есть, не могла спать, у меня пропал. Оставлю ссылку под видео, загляните. Возможно, и для вас найдется что-то близкое.
bind a molecule on the leukocyte, on the neutrophils, which is Sial Lewis X.